Здравствуйте. Кто кто в теремочке сидит? Ну, смотри, окей. С точки зрения логики, это транспортное средство. Без госномера, между прочим. Даже без наклеенного. Это пешеходная улица, где транспортное средство припарковано быть не может. То есть мы можем вызывать полицию и просить на эвакуатор. Порно они хотят открывать. Девушка, я знаю, что вы там были. Девушка. Почему нету никакой информации? Может, есть какая-то наклеечка, кому можно позвонить? Um, короче, обычно такие штуки берутся в аренду, um, но здесь я не вижу информации про арендодателя, которому можно было бы позвонить и спросить, кто его взял в аренду. Uh, улица Политехническая пешеходная, и на ней как-то оказался маф, который припаркован в неположенном месте без номерных знаков. Будинка, вот. И мы бы хотели увидеть патруль, чтобы помогли нам разобраться с этим. Ну, сказали, что патруль выезжает. Ждем. Доброго дня. Добрый день, добрый день. И я вас выкликал. Ну вот, в принципе, оно. Насколько я знаю, на такой штуке должен быть госномер. Да. Ну, в принципе, зняти, чтобы украли, например, чтобы Да. Ну и такие штуки у нас в стране зачастую сдаются в аренду. И нету даже кому тут позвонить. Обычно наклеечки есть. Вот. И, в принципе, ночью появился. Что, Где, Мы можем их еще раз, это не проблема. Че, кого? уехали, они бесполезные. Полиция бесполезна. Спустите! Юристы нашли номер телефона. Видишь, какие они полезные. Полиция не смогла найти в договоре, они нашли. Алло, Алло Ольга Александровна? Доброго дня, я представник студентства КПІ. Дивіться, у нас така справа, що у нас на політехнічний встановлений маф, який зареєстрований на вас не зареєстрований. Що, що, що раз мав білий маф на ФОП. Який ФОП? Запорожець Олена Олександрівна. На, на, на ваше ФОП зарегистрирован МАФ. Ну, по крайней мере, нам такие документы предоставили. Ага, а по адресу? А, ну, по адресу там не написано юридического расположения МАФа, договора аренды тоже нету. А, но а, стоит напротив политехнической 37 на пешеходной улице. Без номерных знаков. Я еще ничего не устанавливала. То есть на притексической детей мы что-то поставили не а, наверное, купаву, правильно? Не, не маф, а что? Алло? Да-да-да, я тут. То есть на купаву поставили или Маф, это важно. Ну тут прицеп под Маф. Ну на нем ничего не написано. Прицеп, наколеса. Значит, смотрите, это не мой, я была это долго нельзя. Ну, да, я его оформила, но я его дала в субъеренду. Давайте поступим так, я сейчас у своего мужа уточню, кто именно там стоит угу. так, и вас наберу на этот телефон там дам напрямую телефон этого человека, а вы там уже делаете все, что хотите. Хорошо, хорошо. Итак, Ольга Александровна еще говорит, что ничего не ставила нигде, но возможно ее муж это установил и она сейчас узнает номер прямого владельца, скажем так, этого МАФа, она сдала в субаренду его и даст этот номер нам. Ждем. А теперь к охране подойдем. Там ситуация Медынцы владеет, и было сообщено участковому. У нас никаких полномочий нету. Как поняли? Поняли. Вот эти студенты тоже слышали. Ну, полномочия есть у нас, по крайней мере, по Конституции. Да, не можете, предложили... Алло. Алло, здравствуйте, я Так что звонили, пишите телефон. Три двойки. Три двойки. Виктория. Кто-то и что Спасибо. по 37, вы взяли в аренду договор у Запороза, делайте, если еще А, хорошо, но просто у нас договор, где вторая сторона вы. Ну да, я его оформила, но там понял, что я физически не тяну, как бы, его. И я его просто перезала, перезала в аренду, грубо говоря. Виктории, вот вот. Но там просто договора аренды здесь тоже а нет, и здесь никого не знала, нет. Нам дали какие-то непонятные документы днем.

Владельцы МАФа «Будущее», как оказалось, она еще договор не заключила. 0,50. 0,50? Алло. Виктория? Да, здравствуйте, я представитель студенчества КПИ, и меня интересует МАФ, который стоит на Политехнической по адресу Политехническая, 37. Мне сказали, что вы как бы имеете к нему отношение.

Такого... Хорошо, смотрите, если у вас все законно, тогда вы не могли бы подъехать сюда. Мы сейчас вместе с полицией посмотрим все документы, составим акт, если это нужно будет, и разойдемся по миру, по закону. Давайте. Какой акт? Какой акт? Ну, если он здесь стоит незаконно, если у вас нет всех документов, то акт про, административ... а, это... про административное правопорушение и вызовем эвакуатор и увезем его. Хорошо. Вы можете у вас есть связь с Игорем Анатольевичем? Нет, у меня связи с Игорем Анатольевичем. На меня есть связь с полицией. О, я вас жду. Договор щодо розміщення засобу пересивної дрібно роздрібної торгівельної мережі угу. від 21 вересня 2015 року. 28 серпня ä, прошли официальные торги, согласно которым были Выданы вот данные места, которые был выигран, улица Политехническая, будинок 37. Угу. Да. С кем он с кем договор подписан? Можно печать? Конечно, конечно, да не вопрос. Только это я копию взяла на всякий случай, если вы, ну как бы вот ну, копию я и в фотошопе могу сделать. Не, ну фотошоп не фотошоп, они Хорошо, смотрите, зарегистрированы вот это в сфере. Запорожец Олена Александровна. Да. Я с ней созванивался. Так и она сказала, что с вами договор еще не составлен. Так. Как это не составлено? Ну вот договор. так, она сказала, что только на, этой, на следующей разговора. неделе. Да, у нас есть запись разговора, она сказала, что только на следующей неделе. А, смотрите. Держите, возьмите, пожалуйста. Да, вот а у нас вот так. есть это, у нас Нет, есть это... на странице. И Нам можно, можно первую еще. Нам это сегодня уже показывали. Да, вот, вот. А, копия не является. Копия, у меня есть оригинал в машине, если это принципово, я вам его сейчас представлю, это на вопрос. Далее будет, смотрите, коммунальное предприятие Міський магазин. в машині я можу зараз предоставити, якщо це є ну, обов'язково. Далі, адреса, вулиця Політехнічна, будинок 37. Ви стоїте напроти нього. 37 це де 30. Адміністрація політехнічна полі полі курсу. Адміністрація не, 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 не в курсу. Не скоп, не. служебная мы охрана КПИ сказала, что они об этом ничего не, не знают, охранять это не Они пусть не охраняют, я их прошу Нет, охранять. Нет, понятное по дело, но если бы знали, это они знали, то не бы Мне, говорили, да, мне вот вот, говорят, мне говорят слова, что здесь может ее спалить, могут это там так. сгореть. Ну, ну пожалуйста, я говорю, делайте то, то, что вы считаете нужным. Нужно, чтобы она сгорела, пусть Я не говорил вам, что мы будем ее Нет, ну мне говорите такие вещи, что она может сгореть Мы вам сказали просто, что будет сгореть. Я слова. Я понимаю, что случаи бывают разные. Я говорю, делайте то, что вы считаете нужным. Я здесь нахожусь согласно этой документации. Документы на да, на Цей, сам вагончик. Да, вагончик сам. Пересывный. Вот на сам вагончик на данный момент у меня документов нет с собой. Я, потому что мы, у нас был вопрос по установке, я привезла эти документы. Надо будет по а вагончику, нет документа я документа буду сейчас можно звонить, чтобы контр? мне привезли а, этот вот. Да? На... Так еще вопрос? бажано, чтобы все были документы зараз на месте и чтобы были оригиналы Оригинал вот договора. Вам, да. вот, пожалуйста. И на транспорт на... А можно, пожалуйста, на камеру Печаточку да. да, да, да. Конечно. Пожалуйста, ну. Угу. Значит, э... а на транспортный засип. Да. На транспортный засип я вам могу предоставить только завтра утром. А сейчас у вас Сейчас надо я ответить. не могу. А сейчас а можно доказать, что он вообще ваш. Это наш страх, ваш Я... Послушайте, я вам завтра с утра все предоставлю. А сейчас. Сейчас я вам не могу это говорить. А да, если Меня он нет... до утра укатит? Что? Что, что уже сутки no. стоит этот мафик? Но у вас все равно нет из всего пакета документов, и вы не можете достать на ведь. Я предоставляю вам разрешительную документацию на установку данной купалы. Поэтому согласно этому адресу на сегодняшний день, на данный момент номеров у меня с собой и вот этого паспорта там или что там необходимо, нету. И по поводу Кать, и по поводу э, распоряжения, которое вы говорили насчет паспорта, я mm -hmm. вам сейчас такое уточнение хочу дать. Сейчас секунду, подождите. Я тут хочу Алло. точку найти. Кстати, да, тут нету нет, нет. точки. Да. А, оригинальная. Белая. Тут точки тут, нет. Ну, тут. ну правильно, потому что вот я только на палатке, я не не вы Это плохой ксерокс, да? Я ему дала цветную, нормальный. Там возьмите, пожалуйста. Так, це 2 апреля цього року. Паспорт не являється вже, не нужен. Ви розумієте, що вам цього до договора треба хоча б як мінімум мати якісь документи на цю штуку. Ви зараз не можете доказати, що воно ваше. І воно стоїть нічиє. І, блін, ви приїхали показуєте якийсь елементарний один договір, в якому навіть не ви сторона. Я не розумію, що, Як ви можете доказати, що це ваше і що воно тут має стояти? Ми набирали ролі. Да, набирали. Ми набирали їжу, коли ми години говорили, вони сказала, що вона не буде. знає. сейчас наберите, пожалуйста. Так <таспорядок> Понятно, весь сезон звонили. Нет, ну при чем? Потому что две года назад она не знала про цей мак Ну хорошо, я сейчас попробую. Я сейчас попробую просто, если такой вопрос принципиальный, я сейчас буду пробовать тогда ехать и постараться забрать субаренды договор. Прямо в данный момент. Катя, смотрите, я вам сегодня постараюсь вот сейчас поехать его забрать. Если я успею. Вы заберите, краще, пока у вас в документе не будет, свой фургончик. Да нет, мне проще да. вам договор привезти, чем mm. вы фургончик забрать. Ну, смотрите, завтра он просто может укатить случайно. Ну, не оказаться, я вам Мы показываю. Мне просто... а, вот, буквально да. Вот, да. перед тем, как да. я позвонил вам, да. а, я позвонил как Ольге Александровне. Но. И она мне сказала, что договора еще не существует. Ну, вы можете позвонить ей. Ну, так а позвонил представитель уже полиции и сказали, что нет делал договора. Военный билет, пожалуйста. Сказали, что ну, нет договора. Так если его нет, как он может быть? Ну да. что, договор был забирать. Ольга Послушайте, Александровна не знала, что здесь что-то стоит, по, по ее словам. Ольга Александровна на данный момент нету в Киеве. На данный О, момент... Ну а как вы будете договор Она... заключать? Он, Он уже заключен, поэтому я вам объясняю. Он заключен. Просто ну, я вам объясняю, ребят, То есть, так есть Ольга Александровна в течение... мне представитель полиции соврала. Она вам не врала. Она сказала, что договора нет. Она вам сказала то, что вам сказала. А договор есть. Договор есть. Я вам могу его предоставить, этот договор. Вы меня слышите или нет? Я его не буду фальсифицировать. Я вам привезу оригинал. Если вы поцарапали на стенку, вы будете ее ремонтировать или нет? А если я тебе поцарапаю голову? Рот закрыт. Закрой ты рот. Я тебе голову поцарапаю. Добрый туда попал. Добрый вечер. Здравствуйте. Вы за то, чтобы убрать? Ну, мы, мы Я, можем... чтобы... А, поставили... Я инициатор этого всего. Я готов вы нести знаете, ответственность. Вы знаете, что это да, без нашего да, ведома да. сделано. Ну вот, поэтому ну, как да, бы да, тут смысл и смысл начали стати, все стати. собирать. Сейчас хозяйка сказал, что поехала за документами. Но по сути, если вы не дали никакого разрешения, то по сути документы левые. Липова. Все, и ну, мы можем... Агасім камери, ну, поїхали, мужики. <рисот> ну, це да що, Касім, капішочки? <рисот> власника не було. Не було, окома вже, вже поліція за документами поїхала. Давайте я вам дам відповідь. Я вам даю відповідь. Я заїхав в адміністрацію і запросив людину поза робочим часом сюди, для того, щоб вам дала допомогу. З 18-15 людина знаходиться на відпочинку. Він не працює. Він прийшов сюди, тому що є воля громади. Є законна процедура. Зараз ми викликаємо власника. Власник нам повинен дати документи. Якщо там будуть документи Київської міської державної адміністрації, як вона стверджує, що вона виграла КП, торговий магазин, місце під розміщення МАФу, ми будемо дивитися ці документи з участю працівника благоустрою. Це його основна місія. Якщо ці документи там не нададуться, ми будемо вживати заходів згідно чинного законодавства. Все. Я просто вас попрошу а, на месте все пристанники. Да, скажу, я да. просто видел эти все документы. Да. А, вот документы оформлены не на женщину, которая представляет интересы, скажем, она, от, так, она этого МАФа. Она говорит, что она субриндатор. Но это я знаю все слова. Необходимо а, мне для того, чтобы дать правовую нету. оценку нахождения здесь этого МАФа, Мне необходимо увидеть документы. Мы увидим эти документы на месте все представители, на месте представитель благоустроя, который может в режиме онлайн с документами администрации этот вопрос и все. А в случае, если документы не соответствуют, мы должны будем ждать трое суток. Нет, в случае, если документы не соответствуют. Ми должны будем їй які будем запропонувати усунути порушення наручного законодавства власноручно. Якщо вона не погодиться, це зробить спідрядна організація Київського благоустрою Арктика. Сколько Сколько на Скорость. Да. До трьох да. днів, О, на Три дні, конечно. Роботи. По закону три вот, вот, дня. Вчора вночі на КПЛА і виложили пост. Ми в 11 так, тут проходили, що ми не всіх. Вот ти всіх зібрав, так? Смотри. Да. на уровне верхушки допустим документы легальные пускай администрация ничего не давала никакого разрешения администрация против мы против вопрос что мы сейчас все делаем если какой есть смысл права ждать права. эту женщину какой есть смысл ждать вот эти три дня какие-то если надо решать сейчас по факту

Да, отойдите отсюда. Давай, давай, давай. Давай, давай еще, давай. Хорош! Давай еще!

КПИ! КПИ! Заниженная привора! Ладость сюда! Все, идем! На поляну идем? Все, ребят, всем спасибо! Мы добились справедливости!